Друзья, сегодня у нас в программе чипсы Pringles и что можно сделать с ними такого необычного. Да, Внимание! Да. Кратко скажем, что это чипсы картофельные чипсы со вкусом сыра и лука. Производство Бельгия и импортер ООО Келлогрус. Россия, город Воронеж. Давайте достаем, в общем, тут состав, все остальное, это есть в каждом магазине. Вот действительно, вот они чипсы. Ну, достаем. Берем вот одну чипсу. Вот. Поджигаем обычные спички. Да. Что произойдет? Смотрим. О, невероятно! Она горит. Невероятно! О, чудо, огонь! Мы живем... Внимание, смотрим. Огонь! Вот такие чипсы мы употребляем. Или Капает. кто-то Внимание, употребляет смотрим. Самое интересное, он пивом. плавится и капает. Пластмассовые чипсы Pringles. Пластик. Доставят вам радость. Покупайте пластиковые чипсы Pringles. Ими даже можно костер... Самые пластиковые чипсы Кто в мире. хочет разжечь костер, покупайте Pringles чипсы. И не надо розжига. Pringles. Всегда с вами.